И всем привет, ребята, меня зовут Елик, и сегодня я буду играть в Метель Хоррор 2. Или что-то там, уже не помню. Так, и будем мы играть с помощью Алла. Работа немного затянулась. Вы, если Мне хотите, пришлось можете возвращаться домой остановить, ночью. На улице прочитать, была метель, я шел а и думал, как бы я поскорее. пролистываю. Так, и сейчас мы будем проходить не полностью. Так, гавкает там собака, слышь. Берем отмычку. Проходить с секретной концовкой. Нужно выбираться отсюда. Да, я слышу. Так, где молоток? Тут нету, жаль. А где он может быть? Так, тут нет. Вот он, молоток. Сейчас как кину молоток в елку. Твою же мать! Какого черта? Блин, вообще все спалят. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Все закрылись. Типа ничего не лазим. Пока откроем, может. Так, закрой, все. Все взял. Так, вот пилка по металлу как раз пригодится нам. До побега. А? Так, погоди-ка. Так, вот елочка красивая. Когда летом я играл, тут не было этой елки просто. Слышь? Дай еды мне. Когда ты играешь с Скулбой и Ранавей, то вообще там, знаете что? Там доширак тут стоит. Если там в метель на ноутбуке с Скулбой Ранавей там, вот, Скулбой Ранавей, и там ноутбук, и там метель можно поиграть. Если вы смотрели мне мое видео про 5 ночей... Ой, какой 5? Если вы смотрели видео про Schoolboy Runaway, то я там вроде бы играл. Так, сейчас пароль. 8, 9. Так, 8, 9, 3, 1. Так, сейчас. Так. 8, 9, 3, 1. Так. Опа, дверь. Открыть. Все, дверь открыта. Так, проходим. Снеговик, здорово, братан. Эту маску тоже заберем мы. Так, тут ничего. Так, тут занос. Засов. Не занос. Так, тут. Опа, подарочек. Подарок? Тут что, вместо рыбы теперь подарок, что ли? Так. Нет. Так. Шумит! Кто шумит? Я не шуму. Я тут. Так, блин, что это я не... Дверь. Так, закрыть. Так, дверь закрыть и выключаем. Пробираемся и сидим тут. Давай быстрее, я тебя одного там жду. Так, погоди-ка. Что-то Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да, уходи. И покажу еще, Вать. Ну, это я, если что с интернета увидел. Я в интернете смотрел, как пройти там, и увидел это. Так я не сам все это узнал, что так можно. Так. Стоп, а что упало? Так. Рукоятка. Это отсюда рукоятка.
Рукоятка. Ключ. Берем. Проходим. Я по-любому быстро пройду. Чик. Так. Блин. А что дальше-то? А, тут же... а где отвертка? Тут должна отвертка быть. Так, стоп. В тупик что-то все зашло. Никак я. Нет, рыба осталась. На Деда Мороза, что ли? Копится. Да ты чё меня тут отвлекаешь? Отвлекаться ты будешь или нет? Просто что такое? Я уже не помню, как делать дальше. Что, заново, что ли? Так. Да, блин, что делать дальше-то? Тут должна отвертка быть, а ее нету тут. Так, где отвертка? Я не понял. Или что-то другое? Там ничего нету. Тут нет. Тут нету. Тут нету. Просто обновление и ничего нового. Новое и вообще много всего. Так, тут что-то нет. Не, что делать дальше-то? Я не понимать вообще. Я не понимать эту игру. Все поменялось. Так. Можно было просто так отодвинуть? А я не мог отодвинуть как? Ну и что это мне сделал? Все равно ничего нет. Так. Может что-то еще выпало? Нет. Маньяк! Маньяк! Где отвертка? Где отвертка? Надоел маньяк. Где отвертка? Я не знаю. Может так вообще? Без отвертки откуда? Не. Вот почему нельзя в пилкой сделать? Просто она же подходит, взял, придавил, так же можно открутить просто. Может пилкой можно отпилить? Нет. Пилкой нельзя, как всегда. Ладно, сейчас заново начнем играть. Да. Потому что это так работает. Потому что дальше я что-то не знаю. Так. Потому что я проходил в каком-то... Так, нажмите. Угу. Ой, что это за реклама там? Я веселый таракан, я не знаю ничего. Я веселый таракан, я не знаю, как пройти. Ла-ла-лай-ла-лай-лай. Ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Если там молоток, где это? Так, чик-чик. Нужно выбираться Можно отсюда. вырывать. Так. Где? Так же молоток тут. Да, так. Дрончик. Черт! Какого черта? Открываем. Так, берем изоленты. Нужно поскорее вернуться в клетку. Так. Скорее, ну все, Главное, вернулся. чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ты А? так долго, Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Вроде бы показалось. Видимо, Видимо показалось. показалось, а не вроде.
Стоп. Может, вообще под елкой? Так. Так. Что там дальше? 8, 9, 3. 8, 9, 3, 1. Так. 8, 9, 3, 1. Так, войти. Дверь. Открыть. Чик. Открыть. Открываю. Залетаем. Где подарок? Подарок конфисковали. Меня. Отвертки опять тут нет. Так, засов тут. Так, засов. Засов тут. Так, засов тут. Угу. Так, засов есть. Так. Снеговик, привет! Просто. Черт. Какого Чё черта? Залетаем! Дверь закрыть. Ладно, залетаем в свою клетку. Все так. Ждем. Когда этот маньяк придет. Ждем маньяк, когда придет. Ждем маньяк, когда придет. Так, погоди-ка. Видимо... Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сейчас возьму я в тиски засуну эту рукоятку, ключ возьму, потом возьму, дверь открою, ла-ла-ла-ла-ла, дверь открою, ла-ла-ла-ла-ла, потом пойдем, отодвинем раковину, ла-лу-ла-лу-ла-лу-ла. Опять нету отвертки. Где эта отвертка может быть? Может тут так делается? Или по-другому как-то? Так. Может тут где-то вообще? Так. Где есть эта отвертка? Стоп. А я чё в этот ящик не заглядывал? Вот реально. Забыл прям про это. Теперь вообще так. Кирка? Вы чё? И смысл мне эта кирка? Рукоятки же нет. Она тут. А что ее? Я уже лом нужен. Просто. Что за... Стоп. Я чё туплю? Спускаем. Закрываем, чтоб не мешал. Ломик берем. Гвоздодер вообще не лом. Отдираем, рукоятку берем. Так. Еще потом что-то потом. Ставим календарь. Так. Собираем кирку. Берем кирку. Выламываем дверь. Хуяч! Что это за шум? Что за это шум? Так, дверь закрыть. Закрываем. Так, кирка должна у нас быть, чтобы пройти. Так. Нам по-любому надо будет получить новую маску кролика. И в следующей части, когда буду играть... Опа. Рычаг он принес как раз мне.
Молодец, маньяк! Чтоб лифт А? нужно было отпустить. Так, погоди-ка. А вот и этот ящик, он Что-то здесь не так. со второй части, со второй главы. Я Видимо, только оттуда ни показалось. разу не сбегал. Мы потом всю карту я вам покажу. Отвертка как раз, а не рычаг. Вообще нормально. Так, дверь открыть. Так. Шу-шу! Шу! Вот рычаг. Так. Чел, здоров. О, подарочек. Ладно, берем. Так, берем, включаем. Это. Берем в лифт. Включить. Черт. Все, бежи. А, блин, засов надо. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Все, бежим туда. Засов вообще забыл поставить. Давай, быстрей, родимая, давай быстрей. Быстрее. Давай, быстрей. Быстрей. Так, рычаг, потом кирку буду брать. Живо открывай А дверь. ну, живо открывай дверь. Давай быстрей. Давай, быстрей, родимая, давай. Залетел. Так, где это должно быть? Так, вроде бы тут. Вот она. Вот он проход. Ага, чё, Где ты, черт испугался? возьми? Так, вот тут. Так, 6 запомнил. Чик-чик. А, не тут пропиливать. Так, тут пропиливаем. Пилим. Жу. Вот. И вот, смотрите. Открывайся дверь. Открывайся люк. Я ниндзя-черепашка. Во, смотрите. О, какой песик молодец. Не как в третьей главе. Гавкает на всех. Так. Так, подарочек. Рыбка тоже нужна нам. Так. 6 было цифр. Ай, бог. Упал я. Блин, падаю все время. Вставай. Вот там стоит маньяк как раз. Вот если видите, то вообще. Он там стоит, но все равно мы к нему придем. Так, песик, не для тебя сейчас. Во, идем. Так, дверь бронированная. Подарочек под елочкой на улице. Нормально. Подарочек, берись. 5 подарочек. Так, открываем дверь. Здорово, маньяк! Здорово, братан! Сколько лет, сколько зим. Так, а там как раз вход в вторую главу. Так, чё дальше? Номер. Так, 6 там был. О, снеговик. Так, тут башня. Тут еще должна цифра быть, как я помню. Так, чё как? 3. Так, 6, 3 пока есть. Во, 1, 6, 3, 1. И все. Там сколько числа надо? 6, 3, 1. 6, 3, 1. Или 6, 1, 3. Что там? Да, 3. Так. 6. Так, 3, 1. Открыть. Блин, нет. 6, 1, 3. Чик. Открыть. Давай, открывайся. Маска кролика, привет! Ты теперь моя. Получен кролик. Так. Все, пока, песик. Я ухожу.
Давай Блин. Протупил что-то. Надо присесть. Опа. Все, теперь нормально. Все, бежим, бежим. Проходим сюда. И падаем. Ой. Бежим. Это сделаем. Все. 11 минут. Быстренько. Так. И на этом видео будет заканчиваться. Всем спасибо, что досмотрели этот ролик до конца. Всем спасибо. Всем пока, ребята.